А здесь царь, кто может переснить? Пошу своего воина страны небеса. И всех младенцев сущих первенцев. Отцу привет, слушай. Воин, воин, встань передо мной, близко перед тобой, слушай мои приказания. О, брат, это Ира, я пришел слушать твои приказания. Пойди в Вифлеем и убей всех младенцев сущих первенцев. От двух лет не тише. Пойду убить тебя. О, голодный Дайер, я снова Вифлеем, убей всех младенцев сущих первенцев. От двух лет не тише. Только одна старая баба Рахиль не своего ребенка, и не найдет твоей милости просить. А кто такова? Бесчувствие. Приду в них. Как смеешь ты, старая баба Рахиль, давай свой ребенок. Моему верному воину, когда я это приказал.